Так, здравствуйте, любители Форда Фокус. У меня вот такая проблемка приключилась. Начала стучать заднее правое колесо. Искал звук стук. Думал, стоечка стабилизатора. Нет, поменял ее, все нормально. А оказывается, вот оно что, смотрите. Вот здесь ступор выпал. Он обломился. И вот эта колодочка, она болтается и стучит. Когда я на педаль нажимаю, она не стучит. Еду по ямкам, колотит. Видите, здесь так. Сейчас сзади покажу. А на заднем колесе вот она стоит. Вот она здесь, а там ее нету. Она, получается, обломилась вот здесь вот, сломалась и выпала. Сейчас буду делать. Так что вот так вот. Это Ford Focus. Посмотрите, если у вас есть такие проблемы, может быть дело в этом.